сегодняшний день сразу несколько таких особых тем опять же ставит нам сразу нужно сказать что мы живем знаете как люди говорят живи сегодняшним днем и это приобретает некий такой негативный оттенок в том смысле что ни о чем не заботиться, живи только сегодня, что-то будет завтра. Но в каком-то смысле это относится и к христианам. Речь о том, что по факту у нас есть только сегодняшний день. То, что было в прошлом, осталось в прошлом. И, кстати, плохо поступают христиане, которые живут в прошлом. Все время плачут о том, что они... Когда-то там давно согрешили. Хотя уже исповедовались и каялись в этом, и не делают этого, и стыдно уже это делать. Святые отцы говорят, что если ты приходишь на исповедь, и каешься постоянно в каком-то грехе, который давно исповедовал, то ты оскорбляешь Бога. Почему? Потому что Бог желает, чтобы ты сегодня исправился. Когда ты постоянно вспоминаешь о прошлом, значит ты не веришь, что Господь может тебя простить. Ты как бы ставишь под сомнение милосердие Божье. Вот э, сегодня, по сути, эта тема евангельская. Потому что Христос исцеляет человека. Но исцеляет не просто так. Он говорит, прощаются тебе грехи. Вот разве мы можем поставить под сомнение слова Христа, что Он прощает? Конечно же, нет. Но ставят под сомнение те, кто в этом сомневается. Они говорят, кто может прощать, кроме одного Бога? Сомневаясь в том, что перед ними Господь. Христос в первом Своем пришествии приходит прикровенно, поэтому он и говорит, что всякая кула простится человеку. И даже кулившего на сына человечества оставится. Почему? Потому что Христос пришел прикровенно, как будто бы тайно. И для того, чтобы увидеть в этом человеке не просто из провинции. Ведь тогда столицей всего мира был Рим. Ну, такого сознательного экумены, как говорят греки, то есть того мира, который был известен. Но он рождается на периферии, там, далеко, в Иудеи, не в римских палатах. И причем не в этой периферии, не в столице этой периферии, не в Иерусалиме, а в Вифлееме. И даже не в самом городе, а за городом, в пещере, которые животные собирались. То есть это периферия, периферии и туда дальше. И понятно, что не все могут распознать Иисусе Христе Господа. Только те, кому открыто. Как Христос говорит апостолу Петру, когда тот исповедовал его Сыном Божиим, Он говорит, не плоть и кровь открыли тебе это, но Отец мой, который на небесах. Так вот, многие ставят под сомнение. Хуже, когда христиане ставят это под сомнение. Поэтому не сомневайтесь в милосердии Божьем. Если вы каетесь, проявите плоды покаяния, как призывал креститель Господень Иоанн. То есть не возвращайтесь к грехам. Воспримите добродетель, противоположную этому греху. И это будет для нас благословение. Если человек скуп, пусть, пусть потрудится в милосердии. Если ему тяжело отдать, скажем, какие-то свои финансы, отдай свое время. Помоги ближнему. Смирись, возьми, помой пол. Человеку неимущему. Разве это много стоит? Но ты отдал время, ты учишься этому. Ты понуждаешься. И это уже приятно будет. Поэтому не нужно жить прошлым. И не нужно жить фантазиями и мечтами о будущем. Мы не знаем, или у нас есть завтрашний день. Но то, что мы имеем сегодня, сегодняшний день, вот это Господь нам даровал по своей милости. За это мы уже должны быть благодарны Богу. И у нас должно быть хорошее настроение с утра. Мы проснулись. Господь дает нам деньги. Возвращает то, что у нас есть, пусть оно и малое, но оно есть. Вернул нам здоровье, жизнь, возможность общения с родными и близкими. Где во всем этом уныние, отчаяние, проблемы? Дьявол хочет, чтобы все было именно так. Но мы должны учиться быть благодарными. А вера ⁇ это удел сердец благодарности. Оказывается, человек неблагодарный никогда не будет поистине верующим. Так вот, сегодня мы не должны сомневаться. Господь по своей милости проявляет свою любовь к нам, как бы доказывает каждый день, проявляя свои, возвращая свои благословения. И вот сегодня мы собрались в храме, это великая милость. Вы знаете, сколько храмов было захвачено, а сколько их сейчас невозможно, невозможно прийти в виду военных действий, которые разорены, разбомблены, а люди строили, люди хотели молиться. А мы имеем вот такую возможность. Разве это не повод для благодарности? Что мы сегодня имели возможность прийти в храм, быть на литургии? Не все имеют такую возможность. И в каком-то смысле мы опять неблагодарны. Какой-то рох отбываем, проявляем уныние, все не так, все не то. Дьявол хочет, чтобы так было. А у нас есть огромное количество поводов для радости и благодарности Богу. Поэтому цените. Жизнь, как говорят некоторые, складывается с мелочей. Это правда. И религиозная тоже. В ней нет э, так называемых мелочей. Те, кто думает, что в религиозном жизни есть что-то важное, что-то второстепенное, жизнь складывается с маленьким, с мелочей. И Господь говорит, верный в малом поставлен будет на дно. Кто думает, что в малом можно что-то нарушить, а вот в большом нельзя, не получится. Потому что когда придет большой, оказывается, ты не способен ни на что. Почему? В малом не потрудился. А где ты возьмешь силы? Господь не даст благодати и все. Так вот, для нас важно, чтобы мы видели Иисусе Христе Господа, смотрели на Него глазами апостолов, глазами любящих. И когда Он сегодня прощает грехи человека, которого опять же приносят к ним, некоторые начинают рассказывать, а мы благодарны Господу. Ведь это мы порой те, кто приносим расслабление самих себя. Пришли в храм, да, пусть расслаблены, но как бы свидетельствуем, что мы желаем исцеления от Господа. И Господь может его послать. А мы молимся о своих родных и близких, чтобы Господь им дал тоже исцеление. Разные ситуации в жизни бывают. И эта молитва и ходатайство будет услышана Господом, если она действительно приносится от чистого сердца. И это тоже для нас причина для радости. Вот вам огромный аспект. Выбирайте, что хотите. Так вот, сегодня воскресный день. Сегодня мы были с вами за божественной литургией. Сегодня мы слышали радостные слова, что Христос прощает грехи. И не просто прощает, Он говорит, прощается тебе грехи, а потом еще и исцеляй, как следствие прощения. Возьми отдых твой и иди. Радость. То есть Господь может исполнить желание сердца любого человека. Будь ты расслабленным, или ты молишься о том, кого бы хотел, просил бы, чтобы Господь исцелил. И Он слышит. И Он может это все сделать. Но просите с верой и не сомневайтесь, чтобы не оскорблять Господа. Если просите, веруйте, что получите. Просите с верой. И, и получим то, что просим. Ну и главное, будьте благодарны Богу. Учитесь видеть вещи незначительные. Достаточно того вот этих причин, которые мы имеем. Замечайте эти мелочи. Будьте Господу благодарны. Начинайте день с благодарения Богу, что Господь дал возможность проснуться, что вы становитесь на молитву. Это уже причина для радости. Потому что многие этого уже были лишены, если уже так говорить. А Господь дает это, дарит нам еще один день. Мы не знаем, сколько Он нам еще нам даст. Может быть, ни одного. Но этот день, он сегодня самый важный в нашей жизни. От Него, по сути, зависит все. Как мы проведем сегодняшний день, зависит наше спасение. Он может по своей значимости перевернуть все прошлые дни нашей жизни. Возьмите, в пример, разбойник. Несколько часов жизни изменили все. Так вот, сегодняшний день для каждого человека для христианина имеет колоссальное значение. И то, как мы проводим сегодняшний день, зависит наша вечность. Потому что даже если ты грешил, Господь, если ты покаешься сегодня, проявишь плоды покаяния, Господь прости, Не вспоминет, как он сам говорит в Священном Писании, что если праведник понадеется на свою праведность и отступит вот праведности, перестанет делать суд и правду, то я не вспомню дни его праведности. Но буду судить таким, какой он есть сегодня. А если грешник отвратится от беззакония и начнет делать суд и правду, я не вспомню его дела. А буду судить по сегодняшнему. Поэтому цените сегодняшний день. Будьте благодарны. Старайтесь, чтобы этот день был для нас днем спасения. Будет завтрашний день, Живите его как тот, который будет для нас самым важным. И вот так складывайте их в некое духовное сокровище. А это даст возможность надеяться и на милосердие Божие, которое Господь проявляет обильно и каждому, как сегодня исцеляет, как вот на этой неделе мы читали, вчерашний день, когда Он приходит к Иаиру, исцеля... воскрешает его дочь когда женщина кровоточивая в этот момент подходит, прикасается. Бог, Иисус Христос, раздает себя обильно всем. Наша задача не остаться в стороне, а быть как можно ближе к Христу, как апостол, сопровождать, идти, держаться за Него. И это даст возможность вместе с Ним, по Его милости, войти в жизнь вечную.